Добрый день всем моим знакомым и незнакомым друзьям, ученикам и всем тем, кто сегодня, может быть, в сию минуту или под каким-то импульсом очень хочет немножечко развеяться, подвигать своим телом, потому как мы с вами очень часто и много сидим в неподвижном, напряженном состоянии, то вот сегодня я хочу вам предложить вместе со мной сделать легкую разминочку и разучить небольшую комбинацию. Давайте попутешествуем сегодня в Африку. Итак, я напоминаю, меня зовут Трохина Ольга Юрьевна. Я педагог Центра творчества Биберева. Я преподаватель народных танцев, но сегодня я хочу сделать небольшой экскурс немножечко из наших национальных танцев, больше в танцы, скажем так, много интернациональные. Сегодня нас с вами ждет путешествие в Африку и небольшая танцевальная композиция. Ее может разучить каждый, начиная от нулевого уровня подготовки до суперпрофессионала. Немножко взбодриться, немножко прийти, что называется, в энергетический такой подъем и получить, я надеюсь, от этого удовольствие. Но в любом случае, перед началом разучивания любой танцевальной композиции, вы знаете, я всегда говорю о том, что нужно себя подготовить, а другими словами называется разогреть. Я включаю простую мелодию, которая нас с вами будет, скажем так, вести за собой. Мы слушаем ритм, мы слушаем биение сердца. Мы немножечко, я отхожу назад, чтобы вам было меня видно. Итак, еще раз всем добрый вечер, а может быть и день, все в зависимости от того, как вы этого хотите. Раскрепощаем тело, работаем бедро. Нам это сегодня понадобится. Широкие шаги, красивые длинные руки. Не надо стесняться. Красивое движение. Вдох и на выдохе опускаем. Вдох. Хорошо. Плавно голова. Вперед. Назад. Вперед. Обратите внимание, у меня уже пружинят ноги. Хорошо, молодцы. 5, 6, 7. Легкий наклон. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. И еще. Замечательно. А с улыбкой на лице еще лучше. Поворот. Раз. Ноги продолжают мягкую пружину. Мягкую пружину. Хорошо, молодцы. Замечательно. Теперь включаем плечевой пояс. Вперед. Раз. Два. Раз. Два. Хорошо. Еще. Три. Четыре. И еще немножечко. Теперь назад. Пластичнее, не сковывайте движение. Пластика тела. Пластика тела. Со мной. Раз. Я присед, делаю хвостик, отвожу назад. Одна рука идет вперед, другая в сторону. Я растягиваю себя. Еще. Хорошо, руки работают, руки длинные, необъятные. И еще. И самое главное, они пластичные, они свободные. 5, 6, 7. Со мной. Раз. Два. Раз. И два. Еще раз. И два. Добавим голову в сторону выпада ноги. Хорошо, это я напоминаю вам только разминка. И еще. 2, 3, 4. Раз. 2, 3, 4. 5, 6, 7. Круг. Раз. И два. И 3. 4. Назад. Раз. 2. 3. Смягчили коленочки. Тазобедренная часть. Руки на бедро. Раз. 2. 3. Хорошо. Раз. 2. 3. Еще немножко. Раз. 2. 3. Еще. Раз. 2. 3. И бедро расслабьте. Выталкивающий элемент бедро. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Ножки соберем. Шаг. Вернули. Хорошо. Влево. Шаг. Этот элемент нам с вами понадобится сегодня в разучивании танцевальной композиции. Еще. Шаг. Вернули вперед. Раз. Два. Шагаем. Левой ногой к вам навстречу. Ну, тут не имеет значения столь, какой ногой вы первый раз шагнете. Просто последовательность движений. Раз. Два. И 3. 4. Не обращайте
внимание на руки. Сейчас самое главное – ноги в работе. Со мной влево, вправо, вперед. Хоп. Левая, правая. И влево, вправо, вперед. Отлично. Нога к себе. Раз, два, спокойно. 3 растянем. 4 и раз. И 2, и 3, 4. Ну что же, сейчас я думаю, после легкой разминки, которая нас немножечко с вами уже взбудоражила и взбодрила на какие-то либо действия, я думаю, что мы с вами можем легко начать под основную нашу мелодию. А мелодия, я вам сегодня еще раз напоминаю, африканские танцы, попробовать сделать небольшую, разучить вместе со мной прямо сейчас танцевальную композицию. Итак, послушаем, какая мелодия нас с вами ждет. Она очень популярна, была, может быть, не так давно. И на месте. Пока продолжаем со мной спокойно работать. Вдох, выдох, вдох, выдох. Раз, медленно, 2. Отлично. Я уже начала разучивать. А вы как? Ну, со мной. Выпад. Рука через сторону. Уголок через сторону. Хорошо. Добавим. Хоу. Энергичней. Отлично. Еще. Хоп. Хорошо. Следующее движение. Сели ножками. Хоп. Только рука и пяточка. Обратите внимание. Еще. Хоу. Вытягиваем руку наверх. Хоу. Теперь чередуем. Вперед. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Отлично. 4, 3, 2, 1. 4, 3. Можно кисть открыть. 2 раза. 2. Наверх. И вперед. И вверх. И еще немножечко. Хоп. Хоп. И собрали ножки. Со мной легко. Ручки через сторону. Здесь нет определенного движения руками. Еще. Руки рядом с телом. Отлично. Ножки собрали. Вдох. Выдох. И вдох. Выдох. Еще вдох. И выдох. Вдох. Итак, сейчас вы левой ногой. Шаг широко. 2. И собрали. Шаг широко. 2. И собрали. Еще разок. Левая. Правая. И собрали. И левая. Правая. И добавим темп. И раз, 2. Хоп. Шаг. 2. И собрать. Шаг. 2. И собрать. Отлично. Еще. Хоп. И раз, 2. Вдох. И выдох. И вдох. Выдох. Еще немножечко. Хорошо, хвостик работает. Хоп. Приостановлю музыку буквально на 2 секунды, чтобы вы меня слышали. Это первое. Не торопились за мной, повторили, не расстраивались, если вдруг у кого-то что-то не получится. Итак, мы начинаем нашу композицию с того, что мы с вами идем на месте и свободно вдоль тела работаем руками. Пожалуйста, не зажимайте себя. Уйдите вот от этой рутинной сидения за партой, за компьютерным столом и так далее. Вдох. 1, 2, 4, выдох. 5, 6, 7. Обратите внимание, у меня и ноги идут. Они не то, чтобы там вот марш, прям подъем колена, спокойно. 2, 3, 4. Далее мы начинаем с выпадов. У вас это получается левая нога. 1 через сторону, 2 собрали. 3, 4. Рука к бедру, 1. Вторая уходит в сторону. Продолжаем еще. 1, 2, 3, 4. Отлично. 5,
6, 7, 8. Сели. Раз. Рука. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наверх. Раз, 2, 3, 4. Еще 5, 6. Теперь уменьшаем ровно на 4. 4, 3, 2, 1. Наверх. 4, 3, 2, 1, 2. Раз и 2 и раз и 2 и раз и 2 и раз и 2. Отлично. Вот мы уже с вами собрали последовательно 2 элемента. Теперь следующее. У нас с вами колено, которое может подниматься вперед, которое может подниматься чуть слегка в сторону. То есть я опять поставила ноги на ширину плеч, обратите внимание, и приподнимаю в начале колено вашей левой ноги к левому плечу. Раз, 2, 3, 4. Укол. 2, 3. Колено. Раз, 2, 3, 4. Укол. 2, 3. Еще колено. Раз, 2. Размашистые движения. 5, 6. Я напоминаю, мы с вами в Африке. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Еще раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Показываем танцы, скажем так, но не совсем бледнолицых людей. И раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Теперь попробуем собрать это все вместе. Вместе со мной, пока без музыки. И раз, 2, 3, 4, 5, 6. Продолжаем. Выпад. Влево у вас 3, 4, 5, 6. Сели. И раз, 2, 3, 4, 5, 6. Пошли наверх. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Повторим еще. Раз, вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Наверх. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Колено. Левое. Раз, 2, 3, 4. Размашистые руки. 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Еще немножко. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Еще раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отлично. Ну что, мои хорошие, давайте попробуем. Я вместе с вами спокойно, не торопя и не загоняя вас. Напоминаю, мы начинаем с марша свободного. Руки. Вдох, выдох. Еще разок. 5, 6, 7. Хоп, хоп. Отлично. Молодцы. Уходим вниз. И раз, 2, 3. Наверх рука. Раз, 2, 3. Можно открыть кисточку. 2, 3, 4. Наверх. Пау. Отлично. Коленочка. Раз, 2, 3, 4. Вверх колено. Вверх колено. Повторяем. Раз, 2, 3, 4. И раз, 2. Пойдем чуть дальше. Мы это делали на месте. Подскок. Размашисто. Отлично. За мной. Хоп. Хоп. Отлично. Хоп. Стоп. Итак, соберем с вами припев. Он у нас с вами почти не видоизменяем, поэтому мы его с вами быстренько соберем. 4 подскока. Раз, 2, 3, 4. Теперь внимательно. Левая нога, правая нога, левая. Собрали. И раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Еще. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вы можете раскрепощаться, вы можете поворачивать голову в сторону рук, куда вам удобно, для того, чтобы движения смотрелись более естественно, нежели чем мы с вами привыкли делать. Вторая часть припева будет очень интересная. У нас с вами будет переступательный элемент. Обратите внимание, нога любая, с вашего усмотрения, скорее всего, левая, ближе ко мне, переступает пяточка, носочек, и пяточка, носочек. Обратите внимание, просто переступательный элемент. Раз, 2, 3, 4, раз, 2, 4, раз, 2, 3, 5, 6, поворот с другой ноги. Пятка вперед, носок сзади. 3, 4, еще раз, 2, 3, 4, еще раз, 2,
3, 4, 5, 6, поворот и раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 7, раз, два, 3, 4, 5, 6, поворот, раз, два, 4, 5, 6, 7, 8, раз, два, 3, 4, 5, 6, соберем, 4 подскока и раз, два, 3, 4, левая, правая, левая и раз, два, 3, 4, левая, правая, левая и раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, еще раз, два, 4, 5, 6, поворот, раз, два, 4, 5, 6, 7, 7, раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 5. Давайте попробуем собрать припев. Итак, приготовились, музыка. На месте, раз, вдох, выдох, приготовились, собираем. Мы сейчас припев. И раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. И раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. И хоп, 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 хоп. Еще, еще. Поворот, раз. Хоп, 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 хоп. Спокойно. Хвост. Еще хвост. Смотрите, я не просто вставляю, я работаю тазобедренной частью. Отлично. Хоп. Отлично. Еще. Хорошо. Левой ногой вперед. Хоп. Еще немножко. Хоп. И раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Быстро. Раз, два. И раз, два. Еще. И хоп. Шаги. Вдох, выдох. Отлично. Итак, еще раз. Спокойно. Для тех, кто не очень успел. Второй куплет начинается с следующей подготовки. Мы делаем шаг левой ногой в сторону. Бедро. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Руки просто перед грудью. Дальше они будут как бы к себе поворот делать. Хвостом. Раз, два. Пробуем это сделать вместе со мной. И раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Вперед левая. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Еще. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Последовательно. Каждая нога. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Отлично. Дальше мы с вами попробуем ускорить этот элемент и сделать его на каждый счет. И раз, и два, и 3, и 4, и. То есть на мою паузу, а именно звук «и», у нас всегда должны быть ноги собраны. Давайте попробуем вместе со мной. Раз, два, 3, 4. Раз, и, два, и, 3, и. Успеваем таз. Раз, и, два, и, 3, и. Отлично. Отлично. Замечательно. Далее. Вспомним наше колено, чтобы особо не загромождать. Коленом раз, два, 3, 4. Вниз. 2, 7, 8. Колено. Это мы с вами делали до груди. 5, 6, 7, 8. Как вы понимаете, дальше идет припев. А мы его с вами выучили. 4 подскока. Размашистый. 2, 3, 4. Шаг правый, левый, извините. 3. И раз, два, 3. Вы на меня смотрите, у вас левая нога должна начинать. 5, 6. Переступаем. Раз, два, 3. Кто не может в быстром темпе, попробуйте сделать спокойно. Раз и два, 3 и 4. Нас никто с вами не может поторопить. Мы танцуем для собственного удовольствия. И от этого обязательно должны получать удовольствие. Итак, спокойно собираем второй куплет под музыку. Пока не торопясь. Знаю, что сложно. И хоп. Хоп. Еще в сторону. Молодцы. Теперь в бок. Хоп. И еще. Одно. Хоп. Хоп. Одно. Еще. Хоп. И хоп. Колено крути. Вниз.
Еще раз соберем с вами с начала второго куплета. Думаю, это трудности большой нам с вами не составит. Попробуем под музыку. Давайте изначально сделаем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Левая вперед. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. А вот теперь по разу. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Повторяем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. И пошло наше колено. Ну что, мои хорошие, взорвем музыку. Раз, два. Хоп. Вперед. Отлично. По разу. Хоп, хоп, хоп. Еще. Еще немножко колено. И готовимся повторять припев. Вы его уже все выучили. 4 подскока. 3 и раз, два, три, 4. Левая, правая, руки. Хоп. Еще. Хоп. Переступаем. Хоп. Давай, давай. Хоп. Еще. Отлично. Раз. 5, 6, 7 и... Еще. Еще раз. Плечки. Настраиваемся перед последним рывком. Припев. Хоп. Правая, левая. И хоп. Еще. И хоп. И так сначала. Отлично. Вперед. Марш. Ну что, мои хорошие, а теперь самое сложное и, наверное, самое интересное. Нам надо собрать с вами все с самого начала. Давайте попробуем, это не так сложно, тем более я перед вами, я вместе с вами, я никуда не ухожу, я не останавливаюсь, я подсказываю вам каждое движение. Начало вы помните, красивый марш с свободными руками, свободным телом, открытыми разбросистыми плечами. И, пожалуйста, не зажимайтесь во время того, как вы исполняете всю эту танцевальную композицию. Ну так, я ставлю музыку на начало. Вы готовы? Делаем музыку погромче. Повторяем. 4 вперед. 4 наверх.
надеюсь, у вас получилось нечто, что-то страстных африканских танцев. Я еще раз вам напоминаю, если есть возможность остановиться на долю секунду в смятении наших сумбурных рабочих дней и подарить себе 15-20 минут вот этого раскрепощенного счастья, движения, когда задействованы все мышцы своего тела. И это не целенаправленная подкачка, накачка и наработка, а просто хорошее настроение, энергетический мандраж по всему телу. И вы готовы работать дальше. Спасибо вам большое, что вы были со мной. Напоминаю, с вами педагог Центра творчества Биберева Трохина Ольга Юрьевна. Будем ждать новых встреч. Пока!